Всем привет! Я добрался до города Кологрив. Он считается гусиной столицей России. Здесь не только огромная гусиная ферма, но еще и место посадки перелетных гусей. И в этот сезон их достаточно много здесь, в Кологриве. Но мы будем кормить жителей этого города гусем, конечно же. С фермы, безусловно, потому что дикий гусь нам пока недоступен. Стрелять мы не будем, а бегать за ним, сами понимаете, вы знаете, как летает. В общем, приготовим вкусное блюдо и накормим всех наших гостей. В этом выпуске мне будет помогать готовить Константин Кадурин. Знакомьтесь. Всем привет! Костя – фермер нового поколения, который очень хочет сделать этот мир лучше. Он закончил Бауманку и теперь с помощью новых технологий возрождает гусиную ферму в Костромской области. Доброе утро, друзья! Сегодня первый день. У нас он не такой сложный, как, например, следующий будет. Сегодня у нас по плану почистить все овощи, помыть, подготовить к завтрашней нарезке, замочить пшеницу для того, чтобы она напиталась водой и нам было легче ее варить. Далее мы берем гусиные крылья и каждая крылышко из 150 килограмм очищаем от перши. Завакуумируем, замаринуем в классных специях. Завтра, через 12 часов после того, как они приготовятся, они будут мягкие, классные, вкусные. Каркасы у нас еще есть. Мы их запечем и поставим сегодня вариться демигляс. Давайте приступать. Меню в Кологриве у нас будет такое. Основа – это будут гусиные плечи. На них много мяса, очень вкусные, хорошо приготовленные. Пальчики оближешь. Гарнир будет великолепная местная пшеница и, конечно же, демигляс из гусиных костей обязательно. Под гарнировкой будет у нас являться несколько кусочков печеного яблока, потому что, ну а как, гусь без яблока, ну, я вообще себе такого не представляю. И, конечно же, шикарный напиток. Это местные ягоды, местные травы, собранные здесь, в Кологриве, ну, плюс черный чай, Иван-чай, шикарно ферментированный, великолепный. Я думаю, что здесь напиток будет вообще максимально вкусный. Вот такое получается у нас замечательное и очень вкусное меню. У нас здесь сегодня 1500 крыльев. Они предварительно прошли 5 этапов на забое ощипа, то есть выдергивание мелких и больших перьев, которые снимались и ручным способом, и в специальных ощипывалках, перосъемных машинах, правильно называется. Они все равно после этих 5 этапов поступили к нам с фермы с мелким пером. Выдергиваем мы специальной штукой. Она называется электропинцет. И мы сейчас будем делать их красивыми для готовки и подачи классного блюда. Как делаем демик? В общем-то, по старой схеме, по французской. Сначала куски мяса, ну, в нашем случае это каркасы, кости и боковины с хвостами от гусей, морковь, сельдерей, никакой соли не добавляем, болгарский перец добавляем и томатную пасту. Произвольно. Вот эту всю бадью мы отправляем запекаться, после запекания выкидываем в кастрюлю, варим сегодняшний день и завтрашний день. Демик варится очень долго для того, чтобы все вышло из костей в бульон, ну и, соответственно, потом его выпарить надо. Ну, процесс непростой, но зато очень увлекательный. И результат всегда превышает все ваши ожидания. Огромным бонусом явился вот этот прекрасный шкаф. Это не просто шкаф для запекания, это еще и коптильня. Поэтому во время запекания дадим дыма для того, чтобы демигляс был максимально вкусный. Когда мы в Магадане чистили креветки, я думал, что хуже ничего не бывает. Бывает. Крылья гуся.
Мы пинцетами вытаскиваем мелкие волосики, мелкие перышки. И у нас просто не заканчиваются эти крылья. И оно, зараза, так неудобно это все делать. И это так сложно. А вы, когда едите, думаете, как классно, кто-то за меня почистил крылья гуся. Вот эти люди все, кто работают на таких предприятиях, вообще жизнь не масло. Блин, когда мы это все закончим, боже, дай нам сил. Машинок для депиляции у нас всего 4, поэтому мы с Косей вот так вот с помощью пинцетов чистим и чистим. У нас 30 килограмм пшеницы. Мы ее залили водой, и 2 суток она будет стоять напитываться, чтобы в 3-й день мы ее быстро приготовили. Ребята, аромат совершенно уникальный. Жаль, что видео не передает, и вы не сможете получить такого максимального удовольствия, сидя дома перед ноутбуком или телевизором. Демик будет шикарный. Это варочный котел на 70 литров. Сейчас мы сюда загрузили все наши запеченные овощи и кости гуся. Заливаем фильтрованной водой. Литров 50 уйдет, чтобы все закрыть водой. И варим 12 часов в demi-glace. Делаем смесь специй для крыльев. Здесь у нас мускатный орех, кориандр, сухой чеснок, розмарин, паприка. Все по весу. Теперь мы это все тщательно перемешиваем, без соли. Потому что если мы добавим сюда соль, все равно, хочешь не хочешь, она будет опускаться ниже, потому что она очень тяжелая. Поэтому соль придется добавлять нам в каждый пакет в крылья по отдельности. Но букет здесь будет совершенно удивительный. Мы уже заранее все это сделали, попробовали, поняли, что это шикарно, и появилась вот такая формула. Плечи гуся завакуумированы со сливочным маслом, солью и смесью специй. Теперь мы их будем готовить по технологии су-вид. То есть просто пожарить или отварить не получится. Мы используем плечо, это маховая часть, жесткая, и не получишь удовольствия от нее. А технология су-вид – это когда мы затягиваем, запаковываем в вакуум продукт и готовим при низкой температуре. 80 градусов, 12 часов, и плечи будут готовы. Но пошли мы хитрым путем. Мы используем автоклав, потому что он большого объема, у нас большая загрузка, и есть точная настройка температуры до градуса. Доброе утро, второй день. Сегодня работы у нас гораздо больше, чем вчера. Сегодня нужно почистить будет 40 килограмм яблок, нарезать, приправить их и поставить запекаться вместе с дымом. Слить demi-glace, тот, который варился всю ночь и практически весь вечер. Его освободить от жира и поставить дальше упариваться, уже до готового состояния. И, конечно же, сделать заправку из трав на гусином жиру. Далее мы берем кабачки и лук, нарезаем, формируем чайные пакетики из чая, трав и ягод и насыщаем разными специями гусиный жир. Давайте приступать. Дальше! «40 килограммов яблок чистим. Вначале чистим. Берем сердцевиноудалитель, не знаю, как он научно называется, и удаляем сердцевину. Далее яблоко разрезаем на 8 частей. Каждую половинку на 4 и еще раз. Все, в таком виде мы их будем запекать. Так вот, тут есть маленький нюанс. Значит, часть яблок я обработал с помощью ножа, а часть яблок я сделал так, как показал вам. Разница в обработке, там, 2 минуты. Вот этот гаджет рвет ткани, и яблоко очень быстро окисляется. То есть, если ножом его обработать, оно не окисляется, быстро не окисляется.
А вот этой штукой окисляется довольно быстро. Но мы же готовим на 1000 человек. У нас такое количество яблок, поэтому мы идем по пути окисления. Не переживаем за это, потому что при запекании они цвет все равно поменяют. Но если бы мы готовили ужин на 20-30 человек, то, безусловно, мы бы работали ножом. Это аккуратнее, и это не дает яблоку так быстро окисляться. А если нож очень острый, то его можно даже в обычную воду закинуть, и оно не будет окисляться. Все яблоки, которые почищенные, мы отправляем в воду, в которой растворили сахар. Это просто сладкая вода. Без уксуса, без лимона, без всего. Вот сладкая вода не дает яблоку окисляться. А многие думают, что только уксус не дает окисления яблок. Ничего подобного. Все, налили 20 литров воды, килограмм сахара насыпали, размешали. Все, сейчас будем сюда все яблоки складывать, и яблоки будут долго оставаться светлыми, а не ржавыми. Для нашего блюда я сейчас буду собирать сныть. Сныть – это русская травка, которая растет в мае, одна из первых. Это витамины, которые мы можем собрать в лесу для наших гостей. Когда я первый раз попробовал, она горчила, и мне показалось, что это руккола. И я ее называю русской рукколой. Все, яблоки готовы. Но это еще не все. У нас есть большой бонус в виде коптильни. Мы сейчас одновременно все яблоки туда ставим, запекаем при температуре 80 градусов час, а потом дадим на 10 минут дымка, чтобы дым им дать, вот этот дымный привкус, который вместе с демиглясом войдет в гармонию, и блюдо станет ярче и вкуснее. Кажется, что яблоки до сих пор как будто бы еще сырые. Значит, мы их полностью приготовить не можем по нескольким причинам. Значит, первая причина – нам их нужно перевести. Если они будут мягкие, они просто-напросто все в кашу превратятся. Такого не должно быть. Ну и вторая причина – у нас будет крупа сваренная мягкая, мясо мягкое. Когда будет яблоко чуть-чуть аль денте, тогда вкусно будет. Гости наши, которые придут, они будут чувствовать, как вот это яблочко откусываешь, и вместе с этим мясом, пшеницей, то, что нужно. Наш демигляс сварился, из кожи выделилось очень много жира. Сейчас я собираю жир в отдельную емкость. Гусиный жир – важнейший элемент, потому что раз мы готовим крупу, то, конечно же, мы туда обязаны добавить гусиный жир. Он вкусный, классный и идеально сочетается с крылом. Значит, берем внутренний жир, нарезаем его и отправляем в сковороду. Вот таким образом. Значит, ставим нагрев небольшой. Значит, добавляем лаврушку обязательно. Не стесняемся, потому что у нас потом жир разойдется весь по крупе, и мы там не найдем, да, вот этого активного. Сейчас нам нужно жир напитать всеми специями. Специй у нас не так много, тмин, и когда у нас уже 50% жира растает, мы добавим туда чеснок, потому что чеснок тоже дает очень яркий, вкусный аромат. Это вообще лайфхак, которого многие почему-то избегают или не додумывают. Мы вытопили жир, ароматизировали его специями. Жир процедили вот сюда. Это промышленный кутер или блендер, да, назовите как угодно. Там внутри ножи. И добавляем сюда нарезанную зелень. Мы ее нарезали, чтобы облегчить работу кутеру. Значит, сильно мы это не перебиваем в однородную массу. Пробиваем буквально 20-30 секунд для того, чтобы зелень вся объединилась с жиром, чтобы оставались маленькие кусочки. Это не тыква, это кабачок. Вы видели когда-нибудь такой огромный кабачок?
Для напитка мы выбрали самые лучшие местные ингредиенты. У нас сегодня лист брусники, лист черники, мелиса лимонная. Это черный чай из магазина, ранетка сушеная, клюква сушеная. И большое количество иван-чая, которое ребята здесь сами сушат. Все местное. Пакетики будем делать маленькие, чтобы их было больше, чтобы комфортнее регулировать можно было вкус и настой. Иван-чай. Все делаем в вороночку, добавляем сюда ранетки, добавляем сюда лист брусники, значит, мелису, лист черники, собственно, чернику, немножко вяленой клюквы и смесь замороженных ягод. Здесь и клюква, и брусника, и вишня, и даже клубника встречается. Далее мы все это аккуратненько превращаем в чайный пакетик. Вот таким образом. Значит, нитка. Вот такие пакетики мы будем добавлять в кипяченую воду, в кипящую, для того, чтобы они хорошенечко заварились, дали настой, вкус, аромат. Напиток будет шикарный. День сегодня был несложный. Овощи помыли, лук почистили, пшеницу замочили, крылья замариновали. Они, кстати, стоят в автоклаве и готовятся до завтрашнего утра. Все, что запланировали, сделали. Все идет по плану. В 9 утра мы приехали, раскидались и начинаем застройку площадки. Частично она уже застроена, частично еще там что-то стоит не так. Через 15-20 минут мы начнем разжигать казаны для того, чтобы уже их прогревать и подготавливаться к приготовлению еды. Так как у нас фермерская история, мы находимся здесь, в Кологриве, понятное дело. Городок очень мало застроенный, низкая застройка. И у нас же гусь, ферма гусиная и так далее. Мы решили вместо фан-барьеров использовать вот такие аутентичные классные кормушки. Мы ими огородим территорию, огородим, прошу прощения, для того, чтобы люди давку не создавали. Ну и что, это создает уют. Для того, чтобы крылья были горячие, мы привезли 2 автоклава. Для того, чтобы нам их подключить, а мы находимся на стадионе, на котором нет электричества, мы привезли 2 генератора. И не простых маленьких, а 3-фазных генератора. Генераторы шумят и воняют, поэтому мы их поставили на задний двор, чтобы они нам в зоне готовки не создавали трудностей. Костя, пора лук закладывать! Масло растопилось, сыпем лук. Первое, что нам нужно сделать, это обжарить лук. А у нас здесь сильно много пламени, пипец. Надо быстро закладывать его. Дядька Острового намыло. 4 раза сказал, зачем раскалю до красна. Масло он гореть начинает сразу же. Валя, со дна, горит, видишь, на дне. Угли надо отсюда убрать, переложить туда. Срочно, потому что горит лук, как я и говорил. Раскочегарили до красна. Переложить туда. У меня здесь горит, и нужно срочно убрать угли оттуда. Когда готовишь в казане, а я уже, наверное, стал за 28 городов профессионалом. Проблема в том, что чугунный казан прогревает все стенки, на стенках начинает пригорать лук, и этого нужно не допускать, постоянно снимая со стенок каждый кусочек. И регулировка температуры. Это же не газовая плита. Убавил огонь, прибавил. Даже если мы убавляем температуру, чугун долго держит ее. Поэтому нужно быть внимательным и аккуратным. У нас куча самоваров, и мы будем в них греть чай. Для этого я закладываю шишки. У шишек такая структура, будет воздух снизу вверх проходить, будет тяга, и они будут гореть все время. Так делали испокон веков на Руси.
главный специалитет Костромской области. Четверговая соль. Мы, конечно же, ей будем подсаливать. Да, возможно, это изменит чуть-чуть цвет, но... А как, мы приехали в Костромскую область и не будем использовать четверговую соль? Так нельзя. Для тех, кто не знает, что это такое. Это соль с ржаной мукой, которая в чистый четверг раз в год в русской печи запекается, имеет сернистый аромат, аромат серы, и создает определенный, самое главное, исконно русский вкус. И еще красит руки, как кочегар. Закладываем пшеницу. Так, сразу же выливаем по бутылке соевого соуса. До бульона. Наша площадка сегодня выглядит таким образом. Впереди меня уже стоит готовая зона отдачи, чтобы люди не ходили, как будто бы барьер. Значит, дальше стоят фан-барьеры, которые мы сделали из кормушек для гусей. За моей спиной 2 казана, в которых варится пшеница, так сказать, основа всего. За моей спиной шатер, в котором мы храним продукты, оборудование, в общем, наше вспомогательное помещение. По левой руке, по моей, стоит гриль, на котором греется соус, и слева самоварная станция. Вот там где-то трещат генераторы, рядом с ними на заднем дворе у забора стоят автоклавы, в которых греется гусиное плечо, самая вкусная часть нашего обеда. Мы берем крылья в вакуумных пакетах и закладываем их в автоклав, чтобы они были горячие. На начальной стадии, пока у нас только-только пшеница начинает вариться, добавляем вино. Оно даст кислинку, хороший вкус. За это время, пока все варится, алкоголь весь выкипает. Никакого алкоголя здесь не будет, но вот эта винная кислинка или винный аромат, он очень нужен пшенице, потому что пшеница по вкусу простая очень. Яблочный сок, потому что у нас же будет яблоко на подгарнировку. И поэтому вот эта вот кислинка, которая поддержит и винную кислинку, и сладость чуть-чуть даст, чуточку. Очень правильная вещь. Пшеница очень простая крупа, я уже говорил об этом. И вот и надо давать какие-то маленькие вкрапления вкусовые для того, чтобы все было супер прям. Мы делаем чай. Налили сюда ведро воды чистейшей, положили 2 больших вот таких чайных пакета с нашим иван-чаем, ягодами таежными. Сейчас мы это все прокипятим, чтобы был классный наваристый чай. Ребят, дрова переносите под шатер. Дождь начинает капать. Я с самого утра говорю, сделайте поленницу и закройте ее этим самым, но никто не делает. Так, пора сыпать кабачки. У нас уже к финалу дело подходит. Кабачок добавляем почти в конце. Если бы мы раньше добавили, он бы разварился, а так он будет слегка плотный. Не уверен, что будет альдента, но надо, чтобы он был, короче, альдент. Вот так. Кологрив, привет! Я рад, что вы все-таки добрались, несмотря на такую дождливую погоду. Потому что у нас куча вкусного всего. У нас сегодня приготовлено на 1000 порций. Чем мы сегодня угощаем? У нас шикарная пшеница, которую, конечно же, мы отварили на гусином бульоне. С той стороны у нас чай. У нас самая вкусная часть – это плечи гуся, которые мы готовили 12 часов при 80 градусах.
со специями, капелька сливочного масла. Гусиные плечи очень нежные, очень вкусные. Вы сейчас все сами попробуйте. Блюдо будет состоять из пшеницы, 2 плечей гусиных, 2 кусочков яблока для дополнения, потому что как гусь с яблоком. И, конечно же, у нас еще демигляс, соус. Всем приятного аппетита, давайте угощаться. Пока еще не остыло, нужно быстренько брать, оп-оп-оп, и есть. Только приехали, сразу же побежали к еде, конечно же, пробовать гуся. Люди ждали, когда Вася их наконец-то накормит вкусным гусем калагривским, невероятной кашей, вкусный чай. Ну что, Кость, вот такая непростая работа тащить из воды бегемота. В нашем случае, в твоем, вернее, случае, ну и в моем сейчас это гусь. Мы сделали его вообще очень вкусным. Люди очень довольны. Мы продолжаем отдавать. Там уже остатки еды. Я представляю, что там происходит. И мне, и порцию, еще порцию и так далее. Погода сегодня подкачала, конечно, ужасно. Но это не помешало людям прийти. Потому что такой вкусной еды где они еще найдут? Только в Калагриве. Тем более вкусного гуся. Спасибо вам, что приехали, научили нас быстро собираться. У нас теперь еще есть 2 казана больших 110-литровых. Я думаю, что мы каждый год будем угощать людей нашим вкусным гусям. Вас всех приглашаю, дорогие друзья, в гости в наш укромный уголок, названием город Калагрив. Мы рады вас всех видеть у себя на ферме и угощать своим вкусным гусем всех, кто приедет к нам в гости. Погода сегодня, жаль, подкачала, но людей это не остановило раз, нас не остановило 2. Вкусная еда вообще всех объединяет. Я с вами прощаюсь и до новых встреч. Пока.